Данного клуба стола посчитали свободеми и актуальными на сегодняшний день. Честно говоря, первый вопрос, что касается провод нормальных услуги, в чм до яких застуховывается неправомерный западный подяснист приявленных действий на судью обозирные законодательства. наверное, актуальный этот вопрос. Ну, вот, как с моей точки зрения, как с точки зрения судей, руководителя апелляционного суда Харьковской области, у нас существуют законные или предусмотренные законом способы защиты судей в данной ситуации. И я, как бы, вот, вклад в это дело общественности вижу немножко в другом в направлении а в том направлении, чтобы доводить до общественности, до всех слоев населения, ту положительную работу, которая наблюдается в судах. Ну, мы в последнее время, да и раньше, в основном слышим о работе судов только негатив. К сожалению, и судьи дают повод к этому. Но я думаю, что каждый присутствующий здесь на данном мероприятии согласится что судьи рассматривают огромное количество дел. 88% по статистике за 2015 год судебных решений обжалований, обжалований, не были. Это свидетельствует о том, что по этим делам были приняты законные и обоснованные решения, которые до сведения общественности. Ну, что касается вопросов, значит, мы с вами готовы сегодня говорить, готовы обсуждать, готовы принимать какие-то предложения. После того, как мы с вами закончим, наверное, примем какую-то резолюцию, которая будет установлена в законном порядке. Ну, а сейчас давайте с вами перейдем к работе. Первый вопрос. Да? Пожалуйста, Сергей Алексеевич. Я начну с маленького вступления. Это два абзаца, которую сказала Валентина Симоненко 30 марта 2016 года после задержания судьи в Одессе. А дальше, по сути, перейду уже от себя. Значит, ее слова такие. На сегодня в суспильстве побудует по думка, навязана безвидповедальными политиками, что сама посадить посада судьи характеризует людей, как хабарника и недоброчестных граждан. У нашій історії таке ставлення до людини вже було в 30-х роках ХХ століття, тому повторення такої історії демократичні державні України не потрібно. На жаль, відсутність поваги до честі і гідності людини демонструють також при виконанні своїх обов'язків і деякі судді, працівники апаратів суддів та інших органів судової влади. На тому я закликаю всіх працівників правоохоронних органів, суддів. Працівників апарату судів та усіх органів судової влади при виконанні своїх обов'язків пам'ятати, що честь і гідність людини є наріжним камером Конвенції про права людини і основним почуттям людини при позиціонуванні її у суспільстві. Нехтування честю та гідністю іншої людини можна призвести не тільки до страждань, а й до її загинув. Голова ради суду Україну. В своем выступлении я упомяну мнение Ивана Мищенко, это управляющего партнера Страстет от которое которая была в журнале Forbes Украина, Ukraine 25 сентября 2015 года. Идеальная картинка это честные профессиональные судьи, удобные для посетителя помещений, которые держат в Европе в том, правосудие по-европейски. Исходя из этого, Верховная Радиус предлагается масса рецептов. От самых радикальных уволить весь судейский корпус и набрать новых судей, по примеру, скажем, новой полиции, до более адекватных. Провести тестирование, результатом которого станет относительно справедливое распределение судей в системе в зависимости от их профессиональной подготовки или увольнения. Однако мы понимаем, что судебная система не существует в социальном вакууме и рассматривать ее нужно Нельзя ли, как независимая это было бы в корне неверно. Поэтому для начала необходимо для себя ответить на вопрос, кому в первую очередь выгодно действительно независимая и сильная лекция судебной власти. Если говорить о общем рынке, в широком смысле этого слова, именно как экономической ядрости, которую формирует определенное количество ключевых игроков, на нашем рынке это олигархи, то повсеместные призывы к прозрачным и понятным правилам с их стороны воспринимаются как воздух, не имеющие под собой реального основания. У нас экономическая модель, которая в нашем украинском обществе принята, не подразумевает сотрудничество и взаимного доверия государства и бизнеса. Государство и его институты используются олигархами для реализации собственных целей, а общество протестует пытается минимизировать воздействие этой государственной машины на бизнес-процесс и постоянно нарастающие ограничения прав. На не последнее место занимает судебная система, которая, будучи частью государственной машины, воспринимается рынком как непредсказуемый и опасный элемент, который необходимо использовать и учитывать в построении всех бизнес-моделей. Справедливости ради хочу подчеркнуть, что есть другая сторона медали. Это крайняя зависимость судебной системы, судебной системы власти от власти исполнительной и власти законодательной. Лишь в последний год стали предприниматься попытки снизить это влияние путем внедрения каких-то институциональных механизмов управления судебной системой. Проще говоря, речь идет о вопросе, кто назначает, увольняет судьбу. В ответе на этот вопрос как раз кроется понимание степени того влияния, которое исполнительная законодательная власть оказывает на суде. Не случайно в одном из проектов изменений в Конституцию название вот раздела судопроизводства хотят заменить на судебную власть. Этим хотят подчеркнуть, зафиксировать само восприятие судебной власти как действительно отдельной ветви власти. Судебная власть испытывает колоссальное воздействие, как со стороны экономического рынка в широком смысле этого слова, так и со стороны власти, которая безусловно хочет продолжать контролировать этот важнейший общественный механизм. Правила игры, которые сложились за годы независимости с 1991 года, к сожалению, в большинстве случаев отводят сюда в лишь формальную роль. принятие определенного решения, которое провоцировало более системный бизнес или более влиятельный чиновник, в отличие от их В ситуации такого колоссального давления судебная система восприняла для себя единственную возможную позицию – это максимально формализовать правосудие. Прячась за формальным подходом, суды и судьи всегда оставляют себе пространство для маневров. Юридический, смысловой анализ большинства судебных решений показывает нам, что собственных мыслей и выводов катастрофически мало. Часто вообще непонятно, как именно судья, руководствуясь внутренним убеждением, принял то или иное решение. Подобно китайской грамоте, все юристы Украины пытаются реконструировать судейский ход мыслей, который практически всегда остается загадкой. Высказать свою собственную позицию, непосредственно применить право истолковать факты обстоятельства так, что для апелляционной и касационной инстанции дело станет абсолютно очевидным. Это значит нарушить негласное правило формального подхода. Открыто выступить против той парадигмы, которая сейчас сложилась, и что в конечном счете не выгодно самому суду. Именно поэтому на наш взгляд, корень сложившейся сложившийся в этой судебной системе проблемы, следует искать не в ней самой, воспринимая ее как некий обособленный, там, отдельный мир, что ли, живущий безотносительно мира общественного, и давление на судей со стороны правоохранительных органов громкие, призывы борьбы с коррупцией в судебной системе, попытки внедрения судебной реформы э, без признания того факта зависимости судебной системы от власти, с одной стороны, и бизнеса с другой, они обречены на провал с точки зрения того результата, который ждет наше общество. Исполнительная законодательная власть обязана отказаться от э, любого всякого влияния на судебную систему и сделать это ущерб себе Нарушившего это неписанное правило, должна ждать необратимая жесткая ответственность. Иными словами, нужно просто дать возможность судебной системе расти, развиваться без колоссального влияния и давления звниз. Только такой подход на наш взгляд даст желаемый результат. Критерий наступления этого момента крайне прост. В тот момент, когда правосудие приобретет характер реального, а не формального, когда даже ребенок прочитал судебное решение сможет понять, кто и почему по ним соответственность в этом спорте. Когда решение Верховного суда Украины реально повлияет на сложившиеся в обществе правоотношения, тогда рынок будет готов к гармонизации судебной практики. Что происходит сейчас? Почти два года длится антитеррористическая операция, которую сейчас уже так почти никто не называет, называет простым словом войной. Славяне уничтожают злодам, в угоду олигархам, делящим рынки и территории. Это страшно. И на этом фоне, пока олигархи делят власть и рынки, общество пытается напомнить о себе. Я же вот, мы вот вы что нас забыли, погибая на Майдане, э, общество проложило олигархам путь во власть, вместо той свергнутой, которая была преступной. Не слыша ответа, пытается снова напомнить о себе, то уже более жестко, и митингами, кое-кто более радикально, поджогами, нападениями, убийствами. Только олигархи при этом не поменялись. На манеже все же. Так вот, одним из проявлений давления на суд со стороны уже патриотов, которые под видом активистов Евромайдана по заказам единых заказчиков приходят в суды в военно-полевой форме, является осуществление как минимум психологического давления на суд. При этом прекрасно понимая, что пока физически никто не набросится на судью, вызывать полицию нет основных. И позволяет себе не только лозунги или требования в зале суда а и прямое завалированную бомбу. Значит, э -э если таких лиц удалить из зала, это преподносится там с помощью полиции и других это преподносится, как правило видите, 35-10 свидетелей, что судья препятствует гласности процесса. И как минимум судья дорога вышла в комиссию, потому что появляется масса жалоб. А там, узнав, что выгнали активистов из зала суда, будет преподнесено это красиво, э -э никто не скажет, что это были уже патриоты какие-то или самозванцы. Будут рады стараться привлечь судью к дисциплинарной ответственности. Потому, с одной стороны, можно, конечно, вызвать наряд по первому же подозрению, пули иных незаконных действий в зале суда. С другой стороны, это может обернуться в умирание. В то же время судья не знает, чего ожидать от людей в этничной форме и, учитывая войну в стране, не может не переживать за себя и за свою семью. И такое давление на судей не неверие. Но как правильно как противостоять правильно этому, не вызывая, как говорят, огонь на себя. Я считаю, одной из рекомендаций по выходу из такой ситуации может быть оборудование кабинета или зала в судов тревожными кнопками. заведенными на центральный путь суда. С которого можно вызвать ГСО. Для этого достаточно простой, дешевый телефонный кадр. Приехав, сотрудники ГСО могут прежде всего установить личности нарушителей порядка. Если те не нарушают порядок присутствия сотрудников и отсутствуют основания для их задержания, для того, чтобы доставить в отдел полиции, то сам факт того, что данные лица уже известны, личность их установлена, это уже умеет быть любого человека. С 1 сентября 2015 -го года ставки судебного сбора увеличились несколько раз. Масса льгот отменена. Поэтому в судебную администрацию стоит направить в соответствующие заявки. И если не предусмотрены определенные расходы на 2016 год, никто не мешает потребовать от судебной администрации запланировать такие расходы по безопасности судей на 2017 год. Или запланировать компенсацию затрат, если такой кабель проведен за собственный счет судей или работников суда. В конце концов, это же ваша собственная безопасность еще одна рекомендация может быть привлечение общественных формирований по охране общественных домов. Их зарегистрировано в сайте немало. Патрулирование такими формированиями возможно как на улице, так и внутри помещений суда. Это не законом не запрещено. Постоянное, периодическое, в зависимости от необходимости, от места нахождения суда, в Харькове, например, в Живченкове, О таком патрулировании тем, кто желает осуществлять давление на суд, становится быстро известно. Это как цыганская почта. Полицейскому для задержания любого лица необходимо основание. И если на него подана жалоба на безосновательное задержание, ему есть что работу в полиции. Член общественного формирования потери работы не грозит. Поэтому к радикальным нарушителям может быть применено адекватное противодействие и доставка в отдел полиции. Еще одной рекомендацией может быть вызов должностных лиц профильных органов. Это профильные органы по работе с активистами и общественностью, в частности Харьковского городского совета или Управления внутренней политики Харьковского госадминистрации, соответствующих должностных лиц районных администраций. Пусть встречаются с активистами, иными гражданами, которые пикетируют э, или бастуют в зале судебного заседания, там собираются большим количеством и так далее. В конце концов, они получают заработную плату за счет налогоплательщиков, вот пусть ее отработают. Многим активистам при подготовке этого вопроса круглого стола когда я общался и эту тему, которую и в Киеве, и в Харькове здесь, было интересно, э, что это за общественность, если она не критикует, а защищает власть, в частности судебную. Скажу прямо, э, зачем принимался закон о восстановлении доверия к судебной власти в Украине? Чтобы э, восстановить утраченное доверие. Возможно ли принципиальное доверие к человеку, к которому ты относишься отрицательно? И делать все вопреки возобновлению этого доверия. Ведь доверие это обоюдное отношение сторон. Поэтому если общественность готова принимать меры к защите и дает рекомендации по этому поводу, она будет иметь право требовать от судей судить законно и непредвзято. Если общественность, а это народ источник власти, ограничится только критикой судей, что делать в суде, который находится в зависимости от законодательной и исполнительной власти. Как выносить решение, например, об отказе банку в досрочном взыскании всей суммы долга с должника в случае просрочки очередного платежа, если законодательная власть, внесла в Гражданский кодекс Украины, часть 2 статьи 10.50, оправит кредитора на такое взыскание? Как суд откажет, если есть такой закон? Значит, надо смотреть и, э, как говорил Козьма, о, взрыв, взрыв, о нужно смотреть, откуда растут ноги для того, чтобы требовать не от суда, а требовать не от кого-то другого, например, от нашей законодательной власти. Заслуживает внимания тот факт, сообщают ли в полицию судьи о случаях указанного на них давления. Если судья понимает, что он выносит законное, обоснованное решение, а ему кто-то в зале грозит, а я, я и подумает, пока не поздно, в суде ничто не мешает вызвать на это. Но не редкость, когда выносится решение, как говоря, сомнительное в плане законности или обоснованности. А судьи грозят в зале, а я -яй, яй подумай, пока не поздно, в том числе люди в пятницы годы. Судьи невыгодно вызывать наряд, предавать огласки невыгодно свои действия и свои решения в этом случае. И не обязательно конечно, может это отказ в ходатайства, которое по закону обязано быть удовлетворенным, особенно уголовным. Потому что после огласки возникает скандал, возникает резонанс, и судьи, выносившие за правосудное неправосудные решения, оказывались или уволенными за нарушение присяги, или за совершение преступления в сфере правосудия. В таком случае вышеуказанные признаки давления на суд не являются давлением, а скорее наоборот, общественным контролем за деятельностью судьи как государственного служащего. Он же получает зарплату за счет налогоплательщика. В таких случаях судьи никому не сообщают о том, что происходит в зале судебного заседания, не сообщают, кто и что они от них требует. Поэтому с одной стороны, нахождение в зале суда представителей общественности является одной из форм общественного контроля за деятельностью судей, которая обязан проводить заседания властно, за исключением определенных случаев предусмотренных законов. И такие представители имеют право обратиться с жалобой на судью, ВККСУ, в прокуратуру, в Национальное антикоррупционное бюро Украины, если видят явное несоответствие закону. С другой стороны, если действия лиц в зале судебного заседания направлены на давление на судью с целью принятия им заведомо неправосудного решения, это не может расцениваться как общественный контроль. В этом случае необходима защита от такого давления. Как и какой будет этой защите решать судьи. Но когда он будет знать, что он решил, это будет способствовать вынесению законного решения. Мы, к сожалению, не знаем 99% случаев такого давления. Это больше касается И стоял в том числе и за ликвидацию такого давления на суд, чтобы любой гражданин, нашей <клес> нынешней Украины, родимой, имел беспрепятственную возможность отстоять свои нарушенные права, невзирая банк, является его оппонентом в суде, государственные органы или другой гражданин. Вот особый вопрос, когда давление на судью осуществляется со стороны прокуратуры, ВПКСУ и Высшей рады юстиции. Чтобы судья, особенно следственный выносил нужные ухвалы о проведении обыска, ареста имущества и так и тому подобное, и в кавычках не выделывается. Когда следственный судья занимает принципиальную позицию, в соответствующую закону, а прокурор желает заполучить ухвалу об обыске или аресте лица или имущества по недостаточному основанию, и когда следственный судья обязывает прокурора или следователя зарегистрировать в ЕРДР сведения об уголовном правонарушении по статье 214 ПК, а прокурору это то вот тогда начинается скрупулезный процесс осуществления давления на такого судья. Прокурор пишет в ЭККСУ или как в 2014 году в ТСК заявление о проверке судью. судьи. Судью вызывают и промывают мозги или делаешь так, что тебя просит прокурор или подаем в раду юстиции вывода о нарушении присяги. И грозят молитвы. Вот как быть при таком, в таком случае с таким давлением на судью? Ведь здесь общественным формированием в зале судебного заседания или возле суда, или под и тревожной кнопкой не поможет. Я не могу закрывать глаза на кое-какие резонансные скандалы, например, по ближайшему району суду Чернозаводска, где тоже осуществлялось давление, причем очень сильное давление на суд. Вот известно с сайта высшей рады истинности, что в ночь на 20 февраля 2014 года руководство районного района вызвало суд. Этого суда для осуществления ночного правосудия в отношении активистов, задержанных в примерной акции протеста возле Академии Муднику, которые не подчинились милиции, и граждане, были задержаны милицией по факту э, такого давления на судей, чтобы они разрешали эти вопросы ночью. Э, решение высшей рады юстиции, подписанному главой э, Высшей Рады Бенедисюком Игорем Михайловичем, направлено представление Генеральному прокурору. ЛНР на сведения по статье 376 УК Украины давление на суд. Следователем прокуратуры Харьковской области ведется досудебное расследование. Судьи районного суда не противостояли давлению руководства, вынесли постановление в ночное время. Из-за осуществления такого правосудия Высшая Рада юстиции рекомендовала их увольнению за нарушение присяги судьи. Теперь эти решения выявили обжалуются судьями в Высшем административном суде Украины. Но обращают на себя внимание другое. Кто подал заявление в ТСК и почему? Обобщили информацию из разных источников и, закрывая на скажу. Все участники давления на суд сами судьи пострадали. Так, два заявления в ТСК на каждого судьи. Первое от имени давно умершего лица, якобы до сих пор проживающего в Новой Водолаге по улице Ленина 299, где самый последний дом по этой улице 9. Второе послано заместителем прокурора Харьковской области Страдюку. Согласно статье 2 Закона Украины о восстановлении доверия к судебной власти Украины, прокурор Стратюк не является лицом, имеющим право подачи заявлений в ТСК, что подтверждено постановлением Высшего административного суда Украины от 29 февраля 2016 года по иску судьи Василия. Там, так зачем прокурору злоупотреблять служебным положением, направлять в ТСК заявление на судьи Червонозаводского суда, рискуя, что в отношении него также В том, случае, в том случае и по двум судьям, которые выносили постановление не в отношении участников мирной акции протеста и без получения прокурором заявления от таких граждан, без проведения прокурорской проверки. Это ли не давление на суд? Такие заявления проявления давления на судьи, которые, которые не поддались влиянию прокуратуры Харьковской области. Задаюсь вопросом, а где трудовые коллективы? Если на производстве или научных или других организациях есть профсоюзы, и они по мере возможности защищают работников, направляя ходатайство, даже иски, суды. То кто защищает судьи от давления прокуратуры и от незаконных решений нищей рады юстиции, если профсоюз в судебной системе не предусмотрен? Если это органы судебного самоуправления, то обсуждались и упомянутые конфликтные вопросы на общем собрании Чернозаводского районного суда и принимались ли какие-либо решения собрания по защите от незаконного давления на судей со стороны прокурора стать. Посылалось ли заявление, или представление в НАБУ о злоупотреблении страховым служебным положением. То и на каком основании выдал прокуратуре Харьковской области адми административные дела лиц, по которым выносились постановления, если у прокуратуры уже не было полномочий по общему надзору. Если выносились постановления в отношении участников в мирных акций, нет вопросов. Но когда прокурор посылает заявление в ТСК о проверке судей, э которые выносили постановление по Упал. не в отношении участников мирной акции протеста, а в заявлении без прокурорской проверки указывает, что арестованное лицо участника акции, при этом еще и безосновательно, незаконно получает административные дела из суда, это одновременно и служебный подлог, и злоупотребление служебным положением. И тот, кто такие дела прокурору незаконно выдал, тоже участник преступления, как минимум пособник. Общественность смотрит на бардак в стране и понимает, что в судебной системе, если на кого-то из судей, в кавычках, наехали, такой же бардак. Свои же коллеги сидят тише воды ниже травы и думают, благо, что не меня увольняют за нарушение присяг. Я уверен, что все, кто здесь присутствует, это разумные граждане Украины, <coughs> а не просто физические лица, занимающие какую-либо должность. Поэтому я обращу внимание. Разумные от слова разум. Неужели ваш разум, опытнейших юристов, практик, не может подсказать вам истинно эффективные методы борьбы вот с таким давлением на суд, особенно со стороны прокуратуры Харьковской области, и способы защиты тех, кто подвергся такому давлению со стороны государства или их должностных лиц. Все помнят э, уважаемого судью апелляционного суда, который не так давно ушел в отставку, Долгого Юрия Дмитриевича. В отношении него несколько лет назад была осуществлена попытка оказать давление путем составления протокола постановление по статье 130 КУПа, в которые были внесены ложные сведения. Тогда Юрий Дмитриевич обратился в Раду судей Украины с изложением всех событий и предполагаемых причин, почему такое давление и такие протоколы были составлены. Были ли предприняты какие-либо меры со стороны Рады, судей Украины для нейтрализации такого давления на судей? Э -э ноль. Никаких действий вообще. Никаких. Только суд в административном деле поставил точку установив по совокупности доказательств ложность внесенных протокол данных. Спустя несколько лет удалось установить приблизительную цепочку пособников давления на судью. Бывший заместитель начальника ГУ МВД Украины в Харьковской области по общественной безопасности и начальник ГАИ, который дал указание составить такой протокол, который дал указание составить такой протокол кто-то из коллег Юрия Дмитриевича, судьи апелляционного суда то именно за замечание как МВД не признался, уточнив, что на 2015 год этот человек уже не работал судьей апелляционного суда. Мы живем в ужасное время, когда судье можно ожидать области от тех, с кем он крутится в руках когда давление на суд стало не чем-то сверхъестественным, а принято за правило.